Вот так будут выглядеть внутренности щитка в номере. То есть у нас есть 4 группы света, один автомат, трансформатор для светодиодной ленты. Ну и, собственно, здесь 4 клавиши, то есть это выключатель. Либо его можно разнести на 2 двухклавишных. Нажимаем, срабатывает реле и включается подсветка. В данном случае это светодиодная лента через трансформатор. Таким образом выключаем. Также у нас есть еще 3 группы света, к которым, по сути дела, подключаем лампочки. То есть вот эта часть располагается в номере и дальше уже выходит на основной силовой щит.